Так, всем привет! Сегодня играем в brawl Stars. Сегодня будем пушить лигу, вот эту вот. Я думаю запушить миф мифическую на на видос. Ну попробую, не знаю, получится не. Но сегодня сто процентов миф мифическую я апну. Вот, потом я попробую за неделю апнуть ле легендарную. И потом уже до конца, там сколько? За две недели попробовать уже э мастер э лигу взять. Вот. Я думаю, в принципі, ну, якщо много грати, це, ну, ти привикнеш, і не так сложно буде. Буде більше опиту. От потом. Що стосовно э, э, бази, якого я хотів апати на. 20, на, Ой, боже, на 23 ранг, кажу. На базу, якого я хотів апати на 28 ранг. От, він в мене зараз на 28 му Я хотів апати на 30. -й. Боже, все перепутав. В мене він в мене зараз на 28-м. Я його хотів апати на 30-й. Mm -hmm. Так. Ну, одним словом, з базами в мене німного не получилось. Як ви бачите, карта не заходить, ну, не можу просто вище 28-го апнути. Я апаю 28-й, потім сливаю. Апаю опять 28, потім опять сливаю. І оце туди-сюди коливання йдуть, я просто нічого не можу зробити. Я можу поіграти туди, апнути май майстерство на базі. Да, це, я, це я можу зробити. В принципі, от, ну, вообще я зараз душ запарився, щоб апнути 10 тисяч побед. 3 на 3 я хочу собі в профілі красиву отметку. І також я хочу собі, Ну, як, як ви вже поняли. Э, лігу майстерів апнути. Тому зараз, я думаю. підемо сыграем. От, Так, запис йде, Да. підпишіться на канал, поставте лайк. А ми йдемо грати. Ой, бля. Такая, не, не особо приятная карта, я ее особо не люблю. Ну ладно. Так, блокируем кого? Ой. Тару, наверное, блокнем. Так, давайте, спай. Куда? Блин. Спайка блокнули. Я спайка взять хотел. Hudson sobreニュfe. Ладно, тогда Так, все. Я просто на паузу поставил видос. Потому что там челики 100 лет, вы выбирали, кого взять. Хе -хе. Боже. Как так? Тихо. Все, Сэнди, меня не добила. Фанта... Фатальная ошибка. Бо я ее добью. Ух, як хорошо. Я как хорошо. Глянь, хорошо заходит. Сейчас требать будет. Знаешь. Сюрприз, блин. Добыть Сэнди, ёк макарёк. Это Сэнди дуб, Кобзец. Сэнди была застанена, ей добыть не могут, но зато всех остальных добыли. Не, ну молодцы. Шоу, боже. Добыть ты Сэнди. Не, нормально. Спасибо, Сэнди, спасла меня. <laughs> Если бы Сэнди меня не застанила, меня б Джеки убило, А так меня Сэнди спасла. Спасибо большое. Ой-ой. <laughs> да ну. Да. <laughs> ну, давай, в спину им. Какой Эдгар? Все капец. Макака ща затупила на автоатаке. Ну все. Ладно. Второй бой. Поехали. Макака на автоатаке, конечно, не по детски затупила. Так так. Там еще и б, были, б, правда, были бы шансы, если бы макака на автоатаке не, не затупила. Так макака на автоатаке затупила. Все. Это, это смешно. Нормально. Так. Отдай, моё, мо. Бум. Боже! Сэнди, откуда? Капец. Вот это мы лоханулись. Ну, Точнее, я лоханулся. С командой. Сэнди, боже, откуда она там взялась? Минус. Блин, так беги оттуда. А в кого все... А, в, в Бабуина все кристаллы. Булы. Боже. Ужас. Хорош, ну... Ай, все, ГГ. Опять проиграл. Ну, хотя тут уже без разницы. Так, ладно. Так, все, каточка началась. <кхи> Полетели. Блин, конечно, вот я тут, ну, э, игра то выиграл, а це что-то я якось. Играю, що, ну. Не знаю. Что-то в мене уже нет уверенности, что я ту лигу мастеров апну. Что-то в мене якось уверенности уже нет. Ну ладно. Надеюсь будет. Так. Аккуратно. Блять. Взаимо. Чувак, окне все так и я шишо за матой заранее извиняюсь хоп застанили битка ой та тайны только битка мы там застанили мы там хорошо подамажил его взагале блин как так хорош комарь живой комар. Все, давай, погнали. Да пусть идут. Боже, да пусть бы пришли б сюда. сюда. ⁇ -мо ⁇ комарь. Тебе трава, и ты сейф дамажить, а не вот эту финю страдать. Пусть идут, нам треба сейф дамажить. И ты было. хорош. Все, ну тут было легко. Поехали дальше. Ох, ох, ох. Бывают типы, які хорошо играют, а бывают типы, які... Ва, ва, ва ще так плохо грають, що, що плакать хочеться, що даже непонятно, як вони апають цю лігу. Візіннієм яким то. Ну, это было очень легко, конечно. От бывают прям вот, ну, бои, вот, допустим, как цей дуже легкий, и что, ну, дуже легко. А бывают бои, где дуже сложно, и то ты проиграешь. Ты стараешься, там на полную, и все равно проиграешь. Не знаю, динамайка взять. Даже не знаю. Он мне лучше. Так, ладно, це я вам пропущу сейчас. Да, конечно, це какой-то пипец. Просто взяли двух танков. Примата еще взяли. В ограбление, блин, примата взять. Боже, это просто, что это? Один бабуина взял? Ну то еще ладно, и ладно. Бабуин, в принципе, плюс-минус, еще где-то он сыграет какой-то момент. А вот Эль Прима, ну... Здесь его, по-перше, вся, вся троица контрит, здесь примата все контрят. И, ну, боже, ну, типа... Примата здесь, здесь все контрят. За, за... Зачем его взагалі сюда брать, я не пойму. Ну це бред. Примата сюда брать. Его все контрят. Ба Бабабабабуин ще где? Где-то вот здесь играет, там задефа и что-то. А вот примат, ну он же просто бесполезный. Глянь, що это? Що это? Это бесполезно. На, на сейф полетів. Ну ну, зачем тебя шубьют там просто? Просто, ну, я в афиге. Я на примата буду кидать жалобу. Это просто капец. Ну, это бред. Вот я вообще таких не понимаю. Что ты делаешь на таком высоком ранге? Я, я просто не пойму, как, блин, е, им, им дается такой высокий ранг брать на, блядь, примате. Извините, но это... Бред сумасшедшего примата в ограбление взять. Это, ну, просто бомбит, горит на них, это... Ну, убыть, боже, примат просто взял, отошел. Примат ничего не может сделать. Это просто, ну... Здесь примат просто без бесполезный. Под... что он делает. Зачем ты кинул его на меня? Йок макарек. О боже. Нет, это просто, это, ну... Это невозможно просто. Примату дизы просто. Ну, это капец. Что он делает, это бред вообще. Это такое может делать человек, который первый раз зашел в Brawl, в Stars поиграть. Вот это он может сделать. Но я думаю, примат же не первый раз в Brawl Stars зашел поиграть. Надеюсь, искренне. Да ну, ну, бред. Бред, бред. Ладно, в принципе, смысла вам все обычные бои показывать на, на видосный МА. Вот. Ладно. Всем удачи и всем пока-пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. И завтра выйдет новое видео. Всем удачи.